Расскажи, пожалуйста. Это, кстати, ресторан KFC, который строится вон в Киевский рынок. Мы первые об этом узнали, догадались, я бы сказал. И вот наша мембрана будет на таких навесиках, ну и на самом ресторане в том числе. ПВХ мембрана Текса, Испания. Как тебе, Валера, кстати, мембрана? Хорошая. Пойдет? Отлично. Появится хорошо? Да. Вот так, кстати, ребята, вот крепится шайбами. В данном случае на USB саморез по дереву, да, здесь получается оцинкованный, шайба оцинкованная. И вот с таким вот шагом 20 сантиметров, да, где-то там 20-25 сантиметров. И мембрана не улетит. Здесь, наверное, примыкание да, еще будет такое. Ну, мембрана тебе понравилась, вообще. Так что мы хуйню не торгуем. Это заказывайте Константин Мерогрупп ПВХ Мембрана. У нас четыре вида ПВХ мембраны. Кто-то любит Баудер, кто-то любит Тексу, кто-то любит Сику, Флагон. На любо, любая ПВХ мембрана у нас есть. И комплектация. Это, кстати, наша шайба э, дизайн 25 -го года. Ты кстати, знал, что она дизайн 25 -го года? Есть увеличенное отверстие. Так что так, Константин, Групп, заказывайте.